Продолжаем выпуски про усталость от зимы. Я обожаю зиму, очень люблю, но вы же тоже реагируете на постоянную тьму и серость за окном. Да, она давит. Но как же потом прекрасно видеть проблески солнца и голубое небо. Ты начинаешь по-другому смотреть на вещи и не относишься к ярким лучикам как к чему-то разумеющемуся. Это дает тебе осознание пространства вокруг, и ты начинаешь понимать ценность жизни в целом и отдельных моментов. Совершенно потрясающее ощущение. Наверное, это то, к чему я стремлюсь по жизни. Научиться растягивать время и проживать яркие моменты как можно дольше.